Я, Андрій Вікторович Кузьменко, роблю екскурсію для президента і всіх депутатів Верховної Ради, і взагалі всіх депутатів по дорогах нашої країни. Ровно год назад, возвращаясь с концерта в Кривом Роге, в автокатастрофе погиб известный украинский певец, лидер группы «Скрябин» Андрей Кузьменко. Сегодня во многих городах Украины проходят вечера памяти, на которых собравшиеся исполняют песни из репертуара группы. Коли біля тебе мене нема, спи собі сама. Коли біля тебе мене нема, спи собі сама. Коли біля тебе мене нема, спи собі сама. Коли біля тебе мене нема. Конечно. Сегодня, к сожалению, такая трагическая дата. Погиб настоящий патриот, певец Кузьма Скрябин. Вот, человек, действительно, очень сильно любивший свою родину, нашу Украину. И мы пришли, как бы человек талантливый, человек своим творчеством реализовывался. И мы пришли послушать песни, которые исполнялись им, писались им. Тем самым, ну, отдать, как бы, честь его памяти, светлой памяти. И, ну, мы верим, что все будет хорошо. Старые фотографии на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи, і справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен так, як міг, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. І всі разом! Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи, і справжнім друзям не забудь розклади, бо добре чи зле з собою завжди вони. Все, когда видели его по телевизору, он вызывал только, ну, мега-позитив. Это был патриот, это был талантливый человек. Поэтому я считаю, что и много мариупольцев вышло, чтобы помянуть его, вспомнить его песни. И это нормально. Это, во-первых, моя молодость. Во-вторых, это неординарность, необычность. И что-то очень, какое-то мифическое, потому что он сам по себе нестандартный человек, при этом человечный человек. И его композиции не похожи ни на одну другую из не то что украинского шоу-бизнеса, мне кажется, да и в мире в целом. Коли біля тебе мене нема, спи собі сама.